Всем привет, друзья! С вами снова Гена-пилот. Мы продолжаем нашу серию видео «Невиртуальное небо». И сегодня мы познакомимся с новейшей разработкой опытного конструкторского бюро имени Яковлева самолетом Як-152. На момент создания этого видео стало известно, что пилотажная группа «Первый полет» в честь 11-летия зарегистрировала мировой рекорд, выполнив 11 петель Нестерова за один раз в строю из 3 самолетов Як-52. Давайте вместе поздравим первый полет с этим рекордом. Я оставлю ссылку на новость в описании к видео. Ну а мы переходим к герою нашего сегодняшнего обзора, самолету Як-152. На Армии 2020 в аэроклубе аэродрома Кубинка были представлены два самолета с бортовыми номерами 01 и 02 в ярко-красной ливреи ДОСААФ и современной серой ВКС. О самолете нам расскажет кавалер Ордена Мужества, летчик-испытатель Андрей Николаевич Воропаев. Андрей Николаевич, вам слово. Ну что, друзья мои, представляю вам новую разработку опытного конструкторского бюро имени Яковлева, учебно-тренировочный самолет Як-152. Данный самолет был создан по техническому заданию Военно-воздушных сил Российской Федерации в целях проведения профотбора военных летчиков и первоначальной летной подготовки. Преемственность этого самолета от самолета Як-52 прямая, поэтому его и назвали Як-152, вроде бы как новая генерация. Самолет выполнен по классической схеме, низкоплан. Планер самолета металлический, в отличие от самолетов Як-18, Як-52 перкалевых материалов не применяется, поэтому самолет полностью металлический, из-за чего он не композитный, из-за того, что предполагается его эксплуатация в очень жестких условиях учебных аэродромов, где либо грунт, либо плохие покрытия. Плюс еще надо учитывать то, что все-таки этот самолет для первоначалки, поэтому понимаем, что будут выполняться жесткие посадки, и для этих целей необходим простой, надежный, крепкий аэроплан. То есть даже любые повреждения планера могут быть устранены в ТЧ. По требованию военных топливо должно быть основное для снабжения ВВС Российской Федерации, то есть авиационный керосин. Значит, двигатель должен быть дизель. Под капотом скрыт двигатель RED А03, мощность 500 лошадиных сил, топливо авиационный керосин, тот же самый, который льем во все реактивные двигатели. Поэтому один топливозаправщик может заправлять как самолет Су-30, так и самолет Як-152. Установлен трехлопастной винт, такой же, как сейчас устанавливается, внимание, группа пилотажная «Первый полет», поэтому на нескольких самолетах, на двух, установлены двигатели винты МТВ-9 трехлопастные. Такой же винт установлен и у нас здесь. Винт показал себя очень хорошо, с хорошими характеристиками, но это современный винт. Управление двигателем осуществляется одной ручкой, то есть не так, как на двигателях М14. Для придания хороших маневренных характеристик профиль крыла выполнен скоростным. Его отличие от профиля Як-52. Поэтому скорости полета на этом самолете выше, чем на Як-52. Ну и, естественно, и скорости пилотирования примерно на 30-50 км в час, скорости ввода фигур выше, чем у Як-52. Для обеспечения примерно тех же характеристик взлета и посадки, как и на Як-52, на самолете установлены закрылки, имеют три положения. Положение убрано, положение взлет 20 градусов, положение для посадки 30 градусов. Поэтому скорость подхода к выравниванию порядка 150-155 км в час. То есть сравнимо с скоростью Як-52, 150-160 км в час. Также по требованию военных в кабине
установлены два катапультных кресла. Кресло разработка производственного объединения «Звезда», которое в свое время под руководством Гая Ильича Северина разработало кресло К-36. Эти кресла СКС-94М2-152. Вот. Катапультирование осуществляется при помощи пиросредств через фонарь. Вот. На кресле установлены пробойники, и при вытягивании ручек управления, в отличие от К-36, здесь фактически не кресло вылетает, а сначала вылетает заголовник, пробивает выход для пилота, и после этого пилот фактически можно так сказать, за плечи вытаскивается из самолета. Вот что из себя представляет кабина самолета Як-152? Постарались стилизовать кабину под кабину современного реактивного истребителя, так как понимаем, что курсанты, которые начнут на нем летать, будут впоследствии летать на самолете Як-130 еще в училище и дальше на боевых самолетах. Поэтому, если можете видеть, расположение органов управления очень схоже с расположением органов управления на реактивных самолетах. Веяние времени. Вместо механической группы приборов установлены два жидкокристаллические индикаторы размером 6 на 8, 10 по диагонали дюймов, на которые можно вывести необходимую пилотажную информацию. Вот. У нас она распределена следующим образом, чтобы при выполнении полетов не было необходимости переключать мониторы с одного режима на другой. Кроме того, установлен также резервный индикатор параметров, на который выводится вся необходимая параметров в случае отказа основного контура управления. Вот, поэтому сейчас вот, видим штатную индикацию, подгрузится. Вот, это наш пилотажный кадр. Кроме того, существует у нас комбинированный кадр навигации и систем управления, то есть в верхней части у нас навигационная информация подгружается. В нижней части все, что касается работы самолетных систем, то есть параметры силовой установки, параметры топливной системы, дальше блок системы электроснабжения и самолетной системы, имеется в виду гидросистема, положение триммера, положение шасси, механизации. При такой компоновке, ввиду того, что у нас не 3 индикатора, а 2, нет необходимости постоянно менять либо кадр навигации, либо кадр самолетных систем. Вот. Основные органы управления, как то шасси, механизация, все расположены под левой рукой, так же, как и на современных истребителях. Соответственно, и ручка газа. Да, соответственно, ручка газа, она такая же единая. Она одна, этот регулятор всего лишь ориентирование ручкой газа, увеличение либо уменьшение затяжки. Вот, в принципе, и все. Также, как я говорил, что кресло производственного объединения «Звезда», поэтому здесь же мы имеем и ручку катапультирования в традиционном месте для катапультных кресел Советского Союза и России. Здесь же находится ЧК для безопасной эксплуатации кресла на земле. Все, ручка управления, газ, так что... Как он пилотируется, в отличие Он пилотируется традиционным способом, нету никаких ни бустеров, ни систем улучшения устойчивости. То, что мы в воздух чувствуем, так мы и пилотируем. То есть прямая обратная связь у нас через органы управления, через усилия на ручке управления, на педалях чувствуется. То есть традиционное пилотирование, самое главное, что с самого начала людям будет прививаться именно те необходимые навыки для пилотирования самолета. Потом уже с системой дистанционного управления, с комбинированной системой управления, там справится любой. Самая главная задача — привить именно первоначальные навыки летания, так говорить. МиГ-29 поехал. Да, МиГ-29 поехал на разведку погоды.
разведает, доложит, и будет тогда уже приниматься решение на выполнение полетов сегодня. Да. А скажите, план полета забивается, я смотрю, здесь схема есть, и план полета забивается, может быть, с земли? Конечно, конечно. С планшетом ходим, конечно. Либо прямо отсюда, да? У нас здесь, ввиду того, что кабина маленькая, отдельные пульты устанавливать очень проблематично. То есть у нас фактически механические пульты, это пульт ответчика и пульт радиостанции. Вот. Поэтому для того, чтобы работать с навигацией, у нас есть виртуальный пульт, где у нас есть план полета. Вот. И этот план полета можно модернизировать, модифицировать и так далее. Если он мешает, можно также... Ввиду того, что сейчас у нас подключен только аккумулятор, генератора нет наземного питания, поэтому правый индикатор у нас не работает. А так у нас на правом индикаторе будет именно вот эта картинка, на которой будет наш план полета. Кроме того, для управления радиотехническими средствами, радиостанцией, радиокомпасом, радиотехнической системой ближней навигации также имеется свой такой же пульт управления. Установлена навигация РСБН, да? Здесь, да, по требованиям военных установлен дополнительно еще из радиотехнических средств, это радионавигационных средств, автоматический радиокомпас и радиотехническая система ближней навигации. Кроме того, комплекс еще корректируется по сигналам СНС. Источников информации для корректировки у нас даже больше, чем предостаточно для самолетов такого назначения. Руление без специального механизма разворота передней стойки колеса, поэтому торможение, вернее, разворот осуществляется раздельным торможением левого или правых колес. То есть переднее колесо, оно без тормозных дисков, основные стойки шасси, они с тормозными. Поэтому, чтобы повернуть налево или направо, вынуждены сделать развитым из-за того, что плечо вертикального оперения небольшое, и обеспечить необходимые характеристики на штопоре, необходимый момент для вывода самолета из штопора. Вот, поэтому такой руль направления довольно-таки развитый. Про скорости. Максимальная скорость горизонтального полета на режиме работы двигателя взлетной 350 км в час. Максимальная приборная эксплуатационная скорость VMAX 450, потолок 4000 метров по причине того, что отсутствует герметизация кабины, отсутствует кислородное оборудование. Максимальная взлетная масса 1760 килограмм, вот, обеспечивает выполнение полета двумя летчиками с нормальной заправкой топлива. Перегоночная дальность выше 1100 км в час. 1100 километров. Вот. Средняя скорость на перегоне на высоте 3 километра, порядка 350 километров в час, 400. Все, так что... Самолет дает первичные навыки для подготовки. Конечно, для подготовки именно навыки для подготовки именно военных летчиков, потому что он создал. Так может давать навыки любого пилота, который начнет на нем летать. А также может быть использован для поддержания навыков и строевых летчиков, даже в тех же полетов на штопор, на минимальные скорости и так далее. Это какой-то отдельный может выполнять элементы спортивного пилотажа, но ввиду того, что необходимо обеспечивать все задачи, которые выдало Министерство обороны, поэтому это не самолет спортивный. Это именно самолет первоначальной летной подготовки будущих летчиков. Сразу после интервью самолет начали готовить к полетам, и ближе к полудню борт номер 2 в ярко-красной ливреи ДСААФ под управлением Андрея Николаевича Воропаева поднялся в воздух и совершил исторический полет в крыле с двумя Як-52. На Армии-2020 были зафиксированы еще несколько рекордов, но о них я расскажу в одном из следующих видео. Я от всей души благодарю Андрея Николаевича за подробный рассказ о самолете и желаю ему успехов, здоровья и чистого неба.
Ну а с вами, дорогие зрители и подписчики канала, я прощаюсь. Увидимся в следующих видео. Что-нибудь пишите, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Будет много интересного. С вами был Гена Пилот.